стран. Это Киргизия, это Россия, это Узбекистан, Казахстан и Южная Корея. И одним из спонсоров этого турнира заявлен наш замечательный проект Forever Express и наши замечательные представители House Streets. С вами была я, Галина Измаилова. Это встреча в зале Боулинга, где я вам покажу, как выглядят дорожки, где завтра будут проходить соревнования. Вот сейчас их готовят для того, чтобы спортсмены могли комфортно принимать участие в соревнованиях в этом международном турнире по боулингу. Работает судья. 4 результата. Спонсорские подарки. Ну, ай, молодцы. Ребят, давайте. Ой, Здесь. Тебе наклейку на банку. И за третье место. Вот и завершился очередной 5-й этап по международному турниру. Все прошло, на мой взгляд, великолепно. Хотел бы выразить огромную благодарность за оказанную поддержку компании FG Express, за демонстрацию продукта, за поддержку в проведении турнира. Это был наш первый совместный опыт, и я думаю, что не последний, и мы в этой части будем только развиваться. Этот продукт, в принципе, всем понравился, мне он тоже понравился. Почему? Потому что я его использовал на своей руке. На третий день турнира у меня очень сильно разболелась рука, потому что тяжело играть 3 дня без остановки. Я наклеил себе пластырь. Где-то, наверное, минут через 40 я почувствовал прогревающий эффект сильный достаточно. Но при этом, при всем, как бы отпустила руку, я смог спокойно играть. То есть не было никаких болевых ощущений. Единственное, что только палец остался болеть, но я думаю, что только хирург мог бы помочь. Поэтому, что еще могу добавить? Все прошло на высшем уровне. Огромное спасибо вам. Огромное спасибо Галине, представителю фирмы FG Express. Как раз даже символика компании соответствует нашим страйкам. Большая буква X. Приглашаем вас всех желающих принять участие в следующих мероприятиях совместно с нами. Спасибо вам большое. Играйте в боулинг, набивайте свои страйки, пользуйтесь пластырями FG Express. Это действительно классно.